Здравствуйте, дорогие мои друзья! Рада вас приветствовать на моем канале. Ну, я человек неординарный. Люблю какие-нибудь фокусы выкидывать. А сегодня вот я хочу вам песню спеть. Я, конечно, не певица и, как сказать, не участвовала никаких ни в хорах, ни ничего. Но петь люблю. Часто мы раньше с девчонками в караоке пели. Ну, а сейчас пою сама себе. И вот хочу, чтобы вы послушали, что я там вам спою сейчас. Я, конечно, люблю еще танцевать. До сих пор очень люблю танцевать. Но я бы вам станцевала, но не могу в роли подобрать музыку. Я в одном ролике там танцевала, но написала в YouTube, что это чужая музыка и нельзя. Поэтому станцевать не могу. Ну, хоть спою пока. Ну, давайте, слушайте. Сегодня я хочу вам спеть песню. Не обессудьте, я не певица, но люблю петь. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночь пройдет из позаранок, степь далеко, милый мой, я уйду с толпой цыганок за кибиткой кочевой. На прощанье шальской мою ты на мне узлом стяни, как концы ее с тобою мы сходились в эти дни. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра сокол мой на груди моей развяжет узел, стянутый тобой. Вспоминай, коли другая, друга милого любя, будет песни петь, играя на коленях у тебя. Будет песни петь, играя на коленях у тебя. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ой, она спать хочет. Надеюсь, хоть вы не уснули под мою песню. Ну, послушайте. Я вас маленечко хотела развеселить. Пока-пока, до встречи.